Так, Fiat Doblo у нас отдыхает на подъемнике. Немножко мыши погрызли, но это не к нам вопросы. А так вообще обратился свист, шум турбины. И оказалось, Василий, иди мне подскажи, в чем оказался вопрос? Сняли. Выпускной коллектор. А вот он, тут вот и сифонил весь. А турбус? Он такой уставший. А что, новый заказали, бушный? Бушный. Дорого? Нет, недорого. Сколько? В районе 50 рублей. Белорусский 50 Да. рублей? 15 баксов. А Ну, турбина? Турбина. Турбина с немножко. ремонту не так давно. А кто делал? Не знаю, не помню, Дима. Ну что-то тут Ну, тут да, мы ему сказали везти им проверить. болтается как-то не очень хорошо. Это 1.3 мультиджет. Банка это пустая уже, да? Да, Скорее всего, да. да, пусто. Вот, значит, где-то сделали турбину. Уже болтается. Прокладки видно, что Сифонила, ну, да? сломана шпилька одна не была. А вытянула. заказали новые прокладки? Да, Дорого? не знаю еще по цене. Не знаем. Хорошо. И вот так оно все выглядит. Турбина стоит спереди автомобиля, вот сюда прикручивается коллектором. Какое она тут все грязное. Ну, рабочая машина. Вот такие вот к нам пепелацы приходят. Турбина, оказывается, не турбина. А тот, кто делал турбина, тот ничем не может помочь. Сделал турбину и до свидания называется. А потом приезжают, сделайте опять турбина. Оказывается, не в турбина. Но и в турбине есть моменты. Вот не очень хорошо он тут болтается так. Как бы так сфокусировать. Мой палец фокусируется, все равно ничего. Вот. Вот такой вот люфт. Ну пускай едет, он делал турбина. Так, что ты тут будешь делать дальше? А, Там залом один есть, а где? который крепит коллектор. А, Сифон начался, повело коллектор, вытянуло шпильку, сломало. то есть из-за того, что был залом, поставили турбину прямо так, да? Нет, Или в чем? выкручивает от температуры коллектор. Деформирует, да? Деформирует. Угу. И ломает шпильку, вытягивается. Вот так вот. А где? Ну, а сверху надо теплообменник вот этот снять полностью. Йоу. Чтобы ему самый первый цилиндр. Мопсель. То есть снимать теплообменник и это высверливать залом. Он набрали работы. Помогать людям. Да. Ну что,